Доброе утро, мои дорогие. Простите, что давно не выходила на связь. Начнется учебный год, начнутся дальше уроки, если Бог даст здоровья. Проболела все лето с мизерными прям такими промежутками, но хочу поделиться советом, который помог лично мне самой. Итак, даже мой застарелый бронхит после этого лечения дал мне возможность спать ночами, потому что иначе очень тяжело потом весь день проживать. Запоминайте, пожалуйста. Берете один желток, белок не нужно, выливаете в бокал. Добавляете туда же одну чайную ложку меда, одну чайную ложку сливочного масла и половину чайной ложки соды. Перемешивайте все как следует. Заливаете очень теплым молоком, бокалом. Опять перемешиваете это все и выпиваете разом. Прямо не сидя долго, а выпиваете сразу. Вы не поверите, я после этого стала спать. Просто начинается сезон простуд. И я очень хочу, чтобы этот действенный способ вам помог. Естественно, если вы будете давать это деткам до 10 лет, то дозу уменьшайте до половины. Если кашель не застарелый, поможет с одного, максимум с 2 раз. Поэтому, пожалуйста, будьте здоровы, берегите себя. Пусть у вас все будет хорошо. Только этого я вам и желаю. А уроки никуда от нас не денутся. Всего вам доброго.